Все, поехали. Ой, девчата дорогие, да к нам в гости пришли, дорогие пришли, Лёб. К нам гости пришли, дорогие пришли. Мы и не зря лапшу варили и блины пекали. Мы не зря лапшу варили и блины пекали. Как наше село дружба славится. Приезжайте и в гости чаще, чаще, коль понравится. Приезжайте и в гости чаще, чаще коль... Коль понравится. И сейчас, И сейчас будут стружки, да? Кто закодированный, тому сегодня стружки. Да? Специфічно. А все водку додати. Просто у неї самого наліпові тут. От і ножик прибут для да. вот, этим ножом будем резать. Мої пращури були вислані царським урядом з Володимирської губернії Росії. Вислані за віру. Це мій, мій пра прадід і прабабуся. А мама вже народилася тут. Її мама, моя бабуся, народилася тут. Ну і звичайно, і ми з сестрою в Нововосилівці. Я вирісла тут. Я, я закінчила Новосилівську школу, пишаюся. Люблю свій своє село, люблю свою школу, люблю людей. Це моя батьківщина, це моя Україна. дом номер 71 по улице Кооперативной, по центральной улице поселка Нововасильевка, один из старейших, потому что построен он в 1857 году. Само молоканство возникло еще в X веке, когда христианство ну, было на грани раскола, возникли так называемые секты. Секта в переводе с латинского школа. То есть это иное толкование христианства. Это наша светлица, горница. А молока не называли зала. Самая большая комната, самая светлая, где принимали гостей. Мы здесь тоже принимаем гостей. Мы здесь сами собираемся. Здесь, в этой комнате обычно у молока, конечно, был стол, за который можно было посадить гостей, стол, за которым читали Евангелие, пели духовные песни, молились. И в этой комнате обязательно была теплая грубо. Плитки не было. Вот, вот этот процесс за рождение тепла он был спрятан. А вот дух от плитки, он был в группке. В этом году наконец-то сбылась наша мечта. Четыре дня назад мастер за четыре дня выложил вот эту красоту. Первая мысль была сохранив здание, создать здесь музей, музей быта первопоселенцев. А первопоселенцы – это выходцы, духовные христиане Малакани из Тамбовской и Владимирской губернии царской России, которые были гонимы царским правительством, самодержавием. И они приехали сюда, для того, чтобы сохранить веру, сохранить свою культуру, сохранить свою духовность. Стружки, крусики. Стружки, стружки. Ну, стружки, крусики, а у этих веруны. Ну, ну, вопрос в том, что это толстые. Это толстые. И, и на кисляке. И на кисляке, да, веруны. Они выворачиваются тоже так, как стружки. А вместо соды мы нальем. Сто грамм. Это водка. Это самомоль. Ну, какой-то. Ну, какой он мутный. Он же на травах. С кипельными занавесками. Когда приходят детки к нам на экскурсию, мы немножко э, вспоминаем лексику молоканскую. Речь очень интересная. А, кипельные, я почему спрашиваю, ребята, кипельные, что это такое? Ну, многие дети там, кто знает, кто не знает. И я говорю, а вы видели, как кипит вода? И пенка появляется. Какого она цвета? Белого. Если вода чистая, пенка белый, ослепительно белая. Вот кипельные занавески, кипельные скатерти в выставочном зале. А еще есть у нас бабушкина комнатка. А, опять же, есть уменьшительно-ласкательные суффиксы в русском языке. Комнатка и ударение на корень слова, а молока не говорили «комнатка». Милости просим в комнатку. Экскурсии приезжают, и учителя у нас были здесь в гостях, и работники культуры, и всех просим, пожалуйста, что у вас есть интересного, приносите, и вот так. Но васильевцы, гости наши, все нам несли. Проскажи, правда, вот. эту Расскажи про Вот. Представьте историю. Вот. молокани. Не очень трудолюбивые, хваткие, и жили с достатком. А когда пришла эра раскулачивания, да. когда если ты работаешь, если ты живешь в достатке, у тебя дети накормлены, у тебя урожаи хорошие, у тебя поля ухожены, значит, ты кулак, значит, не место тебе, делись, а делись это варварски, это жестоко, все отнимали до кусочка хлеба. У меня тоже семья репрессированных. Я, ну, скажем, прав правнучка репрессированного человека. И чтобы это не растопталось, чтобы это не сожглось, чтобы это не разворовалось, не разграбилось. Вот в эту супницу. В лохмотье, в тряпье. Не для того, чтобы вот таким крахомуром быть, и, и, и знаешь, вот мое, а просто а внучки вырастут, а вдруг выживут, а вдруг не убьют, а вдруг голодом не заморят, и вот им будет, и вывезли. И вот спустя 85 лет эта супница попала к нам, как экспонат как история жизни одной семьи. Это отдельная, очень трепетная, очень, очень такая, знаете, ранящая иногда история. Мы просто горды тем, что что мы сохранили это, помним это, и никогда не забудем ни за что. Под окном высоким вишня белоснежная цветет. Мимо этой вишни, мимо этой хаты парень бравый первый раз идет. Міма вишни, вішні, этой хати, Парень бравий перший раз іде. Був один факт в моєму, в моєму житті. Це було пов'язано з тими подіями, які відбуваються зараз на сході. Через мою вулицю пройшли перші добровольчі батальйони. І ці, ця техніка, на якій сиділи ось такі молоді хлопці, майже як мої сини, вони їхали туди захищати нашу батьківщину. А я йшла в музей, а потім прийшла сюди і розказала, що, що діти поїхали туди. А была тиша, меня никто не чувствует. И мне сказали: "А, Володимиревна, а, а твои дети?" Я говорю: "А я прятать их не буду, и они у меня прятаться не будут. Вот надо встанут и пойдут, потому что это наша земля, это наша родина. Иначе нельзя, совесть не позволит. Я буду плакать, я буду ждать, я буду за них молиться, чтобы..." было у них все хорошо, и чтобы другие дети не гибли, и чтобы наконец-то матери перестали плакать, чтобы наконец-то был мир. По сегодняшний день я этого хочу. Вот так. Еще самое важное, мабуть, это, это поклик разума, Когда человек, обдумавши все, делает висновок и визначає напрямок своего життя. У нас на Запоріжжі на Хортете, проводится фестиваль «Барвиста Хортиця. Все культуры, все греки, молдаване, русские, все едут, вот, все едут туда. И мы тоже участвуем в этом, едем, представляем наш район вместе с друзьями и с болгарами. Очень, очень тесная дружба у нас, поэтому, может быть, мы что-то делаем не так. Может быть, кто-то э, э, кто скажет, что этого делать не надо. Ну вот так мы живем. Иногда, иногда, может быть, э, ну, когда что-то совсем какая-то серая полоса пойдет, думаю, ну все, ничего, уже не буду. Ну, а потом все равно приходим. И, потому что есть Новосильевка, есть еще часть жизни, которую как-то хочется прожить, чтобы не просто бесследно, а чтобы это потом уже думается там, ой, ой, Ляня, сколько сделали. Вот так душа тянется, рвется и делаем, и все. Не гордимся, нет. Скорее всего, он просто наш. Вот он вот такой родной. Мы живем. Да, мы живем. А вдоль по улице молочек, вдоль по улице молодчик часто покаживает, часто покаживает. А он на Танину окошку, а он на Танину окошку а часто поглядывает, часто просто поглядывай. С тобой под венец, да и с тобой под венец отправляла.